Добрый вечер и добро пожаловать в царство сна, где можно просто слушать волшебные сказки перед сном, просто быть и засыпать легко. Если вам это близко, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал, и мы начинаем. Я желаю вам приятного прослушивания и крепких, сладких снов. Йоун из Кесса. Исландская сказка. Жил на севере один крестьянин, который имел обыкновение каждую осень и зиму уезжать на острова Вестмана-Яр ловить рыбу. У крестьянина был сын по имени Йоун. В то время он был уже взрослый. Йоун был парень умный и расторопный. Как-то раз отец взял его с собой на острова ловить рыбу. Все прошло благополучно, и больше про их поездку ничего не говорится. А на другую осень отец отправил Йоуна на острова одного, потому что сам был уже не молод, и такая работа была ему не под силу. Но прежде чем Йоун уехал, отец строго-настрого наказал ему ни в коем случае не делать привала под скалой, возвышающейся на склоне холма, по которому проходит дорога. Йоун дал отцу слово, что ни беда, ни ненастье не заставят его остановиться в этом месте, и уехал. У него было с собой 3 лошади, 2 вьючные и 1 верховая. На зиму он собирался оставить их в Ландейасанде, как обычно делал отец. Поездка Йоуна протекала благополучно. И вот, наконец, он подъехал к холму, о котором говорил отец. Был полдень, и он надеялся, что до вечера успеет миновать скалу. Но только он с ней поравнялся, как налетел ветер, и начался дождь. Огляделся Йоун и увидел, что удобнее места для привала не найти. И травы для лошадей много, и есть где укрыться от ливня. Не мог он взять в толк, почему бы ему тут не заночевать. Думал он, думал, и, наконец, решил остаться. Расседлал лошадей, стреножил их, и вдруг увидел вход в пещеру. Обрадовался Йоун, перетащил туда свои пожитки и расположился поужинать. В пещере было темно. Не успел Йоун приняться за еду, как в глубине пещеры раздался вой. Йоуну сделалось жутко, и он призвал на помощь все свое мужество. Достал он из мешка с провизией вяленую треску, содрал с нее кожу до самого хвоста, обмазал рыбину маслом, снова натянул кожу, швырнул треску вглубь пещеры и крикнул при этом: «Эй, кто там? Берегись, чтоб не зашибло. А коли хочешь, бери и ешь эту рыбу». Вскоре плач прекратился, и кто-то начал рвать рыбу зубами. Йоун поужинал и лег спать.
Вдруг зашуршала галька у входа в пещеру. Он пригляделся и увидел страшную скессу. От нее исходило какое-то странное сияние. Йоуну стало не по себе. Скесса вошла в пещеру. «Чую человеческий дух в моем доме», — сказала она. Прошла вглубь пещеры и сбросила на землю свою ношу. Своды пещеры дрогнули. Потом Йоун услышал приглушенные голоса. «Лучше сделать, чем не сделать, и горе тому, кто за добро не заплатит добром», произнесла Скесса и со светильником в руке направилась к Йоуну. Она поздоровалась с ним, назвала по имени, поблагодарила, что он накормил ее детей, и пригласила его к себе в гости. Йоун принял ее приглашение, и Скесса, подцепив мизинцем ремень, которым были перетянуты его пожитки, перенесла их вглубь пещеры. Там Йоун увидел 2 постели. На одной лежали 2 детей. Их-то плач он и слышал. В углу валялась огромная связка кумжи, которую Скесса наловила в тот вечер. От этой-то кумжи и шло призрачное сияние, напугавшее Йоуна. «На чью постель ты ляжешь? На мою или на детскую?» — спросила Скесса у Йоуна. Йоун сказал, что на детскую. Тогда она уложила детей на полу, а Йоуну постелила чистое белье. Он лег и мигом уснул. Проснулся он, когда великанша принесла ему вареной кумжи. Он ел, а она занимала его беседой и оказалась обходительной и веселой. «Уж не собрался ты на острова рыбу ловить?» — спросила она. Йоун ответил, что именно туда он и идет. «Ты уже нанялся на какую-нибудь шхуну?» — спросила Скесса. «Нет», — ответил Йоун. «Сейчас там на всех ботах и шкунах команды уже набраны», — сказала великанша. «Больше они никого не возьмут. Свободное место найдется только у одного старого бедолаги, который еще ни разу в жизни не выловил ничего путного. Суденышко у него ветхое, того и гляди ко дну пойдет, а гребцы такие же никудышные, как сам хозяин. Дельные люди к нему не идут. Но тебе я советую наняться именно на это судно. Старик не захочет тебя брать, но ты стой на своем, пока он не уступит. Придет время, и я еще отблагодарю тебя за то, что ты накормил моих детей. А сейчас возьми эти 2 рыболовных крючка. Один оставь себе, а другой дай старику. И будем надеяться, на эти крючки клюнет много рыбы. Только запомни, вам следует выходить в море последними, а возвращаться первыми. И смотрите, не заплывайте за скалу, что возвышается над водой неподалеку от берега. Как приедешь в Лан-де-Ясант, увидишь, что последние суда на Вестман-Яр вот-вот отойдут. Поезжай с ними, а лошадей стреножь и оставь на берегу. Никому их не поручай.
Я сама присмотрю за ними зимой. И если дело обернется так, что за зиму ты наловишь рыбы больше, чем сможешь увести на своих лошадях, оставшуюся навьючь на мою лошадь. Она будет ждать тебя вместе с твоими. Я буду рада вяленой рыбе. Йоун обещал следовать всем ее советам и рано утром покинул пещеру. Расстались они друзьями. О дальнейшей поездке Йоуна ничего не говорится, пока он не прибыл в Ландеасант. Последние суда были уже готовы к отплытию. Йоун спрыгнул с седла и стреножил лошадей тут же на берегу, однако не просил никого за ними присматривать. Люди насмехались над Йоуном. «Смотри, как бы к концу лова твои клячи не разжирели с такого корма!» — кричали они. Но Йоун не обращал внимания на эти шутки и делал вид, будто не слышит. С последним судном он уплыл на острова. Там и в самом деле на всех шхунах команды были давно уже набраны, и Йоун не нашел ни одного свободного места. Наконец он пришел к старику, про которого говорила великанша, и попросился к нему на бот. Старик наотрез отказался взять Йоуна к себе. «Не будет тебе проку от этого», — сказал он. «Ведь я не то что рыбы, рыбного хвоста не выловлю. Посудина у меня ненадежная, гребцы никудышные. В море мы выходим только в штиль. Негоже крепкому парню связываться с такой компанией». Но Йоун ответил, что в случае неудачи будет пенять только на себя, и уговаривал старика, пока тот не согласился его взять. Он перебрался на бот к старику, и люди, полагавшие, что ему не слишком-то повезло с наймом, еще пуще потешались над ним. Начался лов. Однажды утром старик с Йоуном увидели, что все суда уже вышли в море. Погода стояла тихая и безветренная. Старик сказал: «Уж и не знаю, стоит ли нам нынче пытать судьбу. По-моему, не будет нам удачи». «Испыток не убыток», — ответил Йоун. Надели они рыбацкие робы и вышли в море. Недалеко от причала Йоун увидел скалу, о которой ему говорила великанша, и предложил старику дальше не плыть, а попытать счастье в этом месте. Изумился старик. «Здесь место пустое», — сказал он. «Нечего и стараться». Однако Йоун попросил разрешения все-таки закинуть лесу до пробы. И старик согласился. Закинул Йоун лесу, и на крючок сразу попалась рыба. Тогда он отдал старику второй крючок, подаренный Скесой, и они стали удить. Короче говоря, в тот день они трижды возвращались на берег с полным ботом рыбы. Всего они поймали по 60 рыбин на каждого, и все это была треска. К прибытию остальных рыбаков у них была уже вычищена большая часть улова. Рыбаки только рты разинули. Стали они пытать старика, где он наловил такую пропасть рыбы, и он рассказал им все, как было. На другой день с позаранок
Все рыбаки собрались у той скалы. Да только ни один не поймал ни рыбешки. Тогда они поплыли дальше, а старик с Йоуном приплыли на свое место и стали ловить, как накануне. Всю зиму рыбачили они у скалы и наловили по 1200 штук на человека. Ни у кого на островах не было такого улова. В последний день они, как обычно, вышли в море и закинули лесы. А когда вытащили их, лесы оказались пустыми. Крючки куда-то исчезли. И пришлось старику с Йоуном вернуться на берег ни с чем. Теперь следует рассказать, что Йоун возвращался в Ландея-Санд на том же судне, на котором осенью приплыл на острова. Всю дорогу матросы потешались над ним, вспоминая, как он обошелся со своими лошадьми. Когда судно пристало к берегу, лошади стояли на том же месте, где Йоун их оставил. Все с любопытством уставились на них. Вид у лошадей был такой, будто всю зиму их кормили отборным овсом. Вместе с ними стояла красивая вороная лошадь под вьючным седлом. Спутники Йоуна оторопели, приняв его за всемогущего колдуна. А Йоун невозмутимо навьючил рыбу на лошадей и отправился домой. Следует сказать, что на одну вороную он навьючил столько же, сколько на 2 своих. О его поездке ничего не известно, пока он не приехал к пещере, где жила великанша. Она приветливо встретила Йоуна, и он отдал ей рыбу, что была навьючена на вороную, и прогостил у нее несколько дней. Скесса поведала Йоуну, что дети ее зимой умерли, и она похоронила их у подножья скалы, где уже был похоронен ее муж. Потом она рассказала, что сама отвязала крючки в последний день лова и тогда же пригнала на берег его лошадей. «Не получал ли ты за это время вестей из дому?» — спросила она. Йоун ответил, что вестей не получал. Тогда она сообщила ему, что его отец зимой умер, и теперь весь хутор достанется ему. Ты проживешь там всю жизнь, и тебе во всем будет сопутствовать удача, сказала Скесса. И нынешним летом ты женишься. А под конец разговора она обратилась к Йоуну с такой просьбой. «Жить мне осталось недолго», — сказала она. «Как только я тебе приснюсь, приезжай сюда и похорони меня рядом с мужем и детьми». И она показала ему их могилы. Потом она отвела Йоуна в боковую пещеру. Там стояли 2 сундука со всякими драгоценностями. Сундуки эти вместе с вороной лошадью Скесса оставляла Йоуну в наследство. Она обещала, что перед смертью перевяжет их веревкой и поднимет на камне. Йоуна останется лишь подвести лошадь да зацепить веревку за крюки вьючного седла. «Вороная довезет их тебе до самого дома», — сказала Скесса. «Тебе не придется переседлывать ее в пути». Они расстались с друзьями, и Йоун благополучно вернулся домой. Скесса оказалась права. Его отец умер. Сбылись ее предсказания насчет его женитьбы.
В начале лета он женился на дочери крестьянина из своего же прихода. До самого сенокоса не случилось ничего особенного. Но вот однажды Йоуну приснилась Скесса. Он тут же вспомнил о ее просьбе и вскочил с постели. Была темная ненастная ночь. Выл ветер и хлестал ливень. Йоун велел работнику оседлать 2 лошадей, а сам поскорее оделся и собрался в дорогу. Жена спросила, куда он спешит в такое ненастье, но он ничего ей не объяснил, только попросил не беспокоиться, если он будет пропадать несколько дней. С тем он и уехал. Скессу Йоун нашел в пещере, но у нее уже не было сил с ним разговаривать. Он дождался ее смерти и похоронил, где она просила. Потом отыскал вороную лошадь. Она оказалась уже оседланной. Сундуки стояли в пещере на камнях, и в каждом сундуке торчало по ключу. Йоун подвел лошадь к сундукам, зацепил веревки за крюки седла и поехал домой. С тех пор Йоун долго и счастливо жил на земле своих предков. Он был очень богат и удачлив, и люди почитали его. А больше про него ничего не известно. Исландская сказка о том, как пастор Эйрик спасал женщин от злого духа. Один крестьянин, добрый знакомый пастора Эйрика, возвращался как-то весной из Ньярдвика после зимнего лова рыбы. Ехал он верхом, лошадь всю зиму держал он при себе. По пути он заехал в Вахсоус к пастору Эйрику. Тот вышел на порог, обнял крестьянина и спросил, как идут дела. Крестьянин ответил, что дела идут неважно. Лошадь за зиму отощала и плохо подкована. «И все-таки тебе надо спешить домой», — сказал Эйрик. «Твоя жена лежит при смерти. В нее вселился злой дух». «Что же мне делать?» — испугался крестьянин. Эйрик подошел к его лошади, поплевал ей на копыта. «Ничего, поезжай», — сказал он. «Лошадь покуда терпит, и мне сдается, что она выносливая. Как подъедешь к амбару, услышишь там крики своей жены. Беги скорее туда, не здоровайся, а только скажи духу: Эйрик из Вохсоуса хочет тебя видеть. И посмотришь, что будет». Поблагодарил крестьянин за добрый совет и уехал. Лошадь его бежала бойко, и он поспел домой в тот же день. Из амбара доносились женские крики. Крестьянин сделал все, как ему велел пастор Эйрик. Его жене сразу стало лучше, а вскоре она и совсем поправилась. В тот же вечер кто-то громко постучал в дом пастора Эйрика, и он сам вышел на стук и немного погодя вернулся в комнату. У него спросили, кто приходил. «Да это ко мне по делу», — ответил Эйрик. А когда крестьянин снова поехал ловить рыбу, он щедро отблагодарил пастора Эйрика за помощь. Как-то у молодого женатого крестьянина с островов Вестманьяр
пропала жена. Дело было так. Однажды утром она встала и, пока муж еще спал, пошла развести огонь. Крестьянин проснулся и не может понять, почему жена так долго не возвращается. Его даже досада взяла. Посмотрел он в доме, ее нет нигде. Вышел он на улицу, стал у всех спрашивать, однако жена его как в воду канула. Весь поселок поднялся на поиски, но ее нигде не нашли. С горя крестьянин слег, перестал есть, спать, и день ото дня становился все слабее. Тяжко ему было жить, не ведая, какая судьба постигла жену. Люди считали, что и его конец не за горами. От утешения ему становилось только хуже. Но вот однажды приходит к нему приятель и говорит: «Если ты соберешься силами и встанешь, я дам тебе верный совет, как узнать, что стало с твоей женой». «Я с радостью это сделаю», — отвечает крестьянин. «Тогда поднимайся, поешь и поезжай в Охсоус к пастору Эрику. Уж он-то точно скажет тебе, куда делась твоя жена». Обрадовался крестьянин доброму совету, поел, приободрился немного и отправился в путь. Вот приехал он в Охсоус. Пастор Эрик вышел, обнял приезжего и спросил, какое у него дело. Крестьянин рассказал пастору, что у него пропала жена. «Сразу я не могу сказать, что стало с твоей женой. Поживи у меня несколько дней, я постараюсь тебе помочь», — сказал пастор Эрик. Крестьянин остался. Прошло дня 2 или 3, и вот приводит Эрик 2 белых коней, одного красивого и холеного, а другого тощего и облезлого. Тощего Эрик велит оседлать для себя, а холеного для крестьянина. «Ну, поедем», — говорит он. «Да разве на это комодре можно уехать?» — удивился крестьянин. Но Эрик сделал вид, будто ничего не слыхал, и они тронулись в путь. Дул сильный ветер, хлестал дождь. Когда они миновали устье реки, Одер побежал быстрее. Крестьянин изо всех сил старался поспеть за Эриком, но тот очень скоро скрылся из глаз. Долго крестьянин ехал один и, наконец, подъехал к окружным скалам. А называются они так потому, что стоят на границе 2 округов — Ауртнеса и Гудельбринге. Эрик был уже там. Он раскрыл толстую книгу и положил ее на самый большой камень. По-прежнему бушевала непогода, но ни одна дождинка не падала на страницы книги. Эрик обошел камень против солнца, что-то бормоча про себя. «Смотри внимательно, сейчас появится твоя жена», — сказал он крестьянину. Тут из камней и скал вышло множество народу. Крестьянин оглядел всех и каждого, но его жены среди них не было. «Нет ее здесь», — сказал он Эрику. «Спасибо вам, что пришли, и ступайте с миром», — обратился Эрик к пришельцам. При этих словах они исчезли. Эрик
перевернул в книге несколько страниц, и все повторилось сначала. Потом Эрик вызвал духа в 3-й раз. «Ты уверен, что ни в 1-й, ни во 2-й, ни в 3-й раз твоя жена здесь не появлялась?» — спросил он у крестьянина, когда исчез последний дух. Крестьянин ответил, что ее точно не было. «Не шуточно это дело помочь тебе», — сказал Эрик, помрачнев. «Ведь я вызывал сюда всех духов земли и моря, каких только знаю». Потом он достал из-за пазухи катехизис, заглянул в него и произнес: «Вызываю супругов из Хау-Юхлида». Он положил раскрытый катехизис сверху на книгу и снова обошел камень против солнца. И тут же появилась супружеская чета. Они несли стеклянный дом, а в том доме сидела жена крестьянина. «Плохо вы сделали, что отняли жену у мужа», — сказал Эрик духом. «Ступайте к себе и впредь так не делайте, и пусть мой гнев будет вам наказанием». Духи исчезли, а Эрик разбил стеклянный дом и выпустил женщину на волю. Потом он посадил ее на своего коня позади себя, собрал книги и хотел ехать, но крестьянин остановил его. «Пусть моя жена едет со мной», — попросил он. «Твоему одру не свести вас обоих». «Это еще неизвестно», — ответил Эрик. Тронул поводья, и конь вместе с седоками исчез на востоке лавового поля. Крестьянин тоже поехал в Охсоус. Эрик уже ждал его там. Ночью он уложил жену крестьянина на свою постель, а сам лег рядом на складную койку. Утром крестьянин стал собираться домой. «Неразумно отпускать тебя одного с этой женщиной. Я сам провожу ее», — сказал Эрик. Крестьянин поблагодарил его. Пастор Эрик снова сел на своего одра, посадил женщину впереди себя и тронулся в путь. Крестьянин поехал следом. И на этот раз Эрик быстро ускакал вперед, и крестьянин не видел его, покуда не доехал до дому. Вечером крестьянин с женой легли спать, а Эрик охранял их. 3 ночи он стерег женщину и каждое утро давал ей особое питье, чтобы она вспомнила все, что с ней было. «Не зря я бодрствовал эти 3 ночи, и особенно последнюю», — сказал он крестьянину на прощание. «Зато отныне твоей жене больше не грозит никакая опасность». После этого пастор Эрик вернулся к себе домой, получив от крестьянина богатые подарки. А вот еще один случай, немного похожий на предыдущий. Крестьянская чета из Эльфуса ездила как-то раз на юг, в Инисьякаупстадир. На обратном пути они заночевали на плоскогорье. Утром крестьянин пошел за лошадьми, а когда вернулся, жены в палатке не оказалось. Искал он ее, искал, не нашел и поехал домой один, сам не свой от горя. Ему посоветовали обратиться к пастору Эрику. «Поезжай домой», — сказал пастор Эрик крестьянину. «Возьми палатку, в которой вы тогда ночевали, и все вещи, какие с вами были.
Поставь палатку на то же место, где она стояла, чтобы каждый колышек попал в прежнюю ямку. Крестьянин уехал и сделал все, как ему было велено. Тогда к нему на плоскогорье приехал пастор Эрик, обошел палатку против солнца, потом вошел внутрь и попросил крестьянина посмотреть, не появилась ли его жена. Поглядел крестьянин и видит, идет к палатке народу видимо-невидимо. Однако его жены среди них нет. Он сказал об этом Эрику. Тогда Эрик вышел из палатки, поблагодарил духов и попросил их разойтись. Духи тотчас исчезли. Сюда приходили все духи земли, кроме четы из Хёрдубрида, сказал Эрик. Он снова вернулся в палатку, и прошло много времени, прежде чем явилась эта чета, ведя с собой жену крестьянина. Эрик вышел из палатки и взял у них женщину. «Ступайте прочь и оставьте эту женщину в покое», — сказал он. «Плохой это обычай — отбирать жену у мужа и вообще уводить людей из поселка. Обещайте, что старый Эрик больше никогда не услышит о таких проделках». Супруги неохотно дали обещание и исчезли. А крестьянин с женой поехали домой. Эрик немного проводил их и вернулся в Охсоус. С тех пор злые духи больше никогда не тревожили эту женщину. Тут и сказки конец, и пусть вам приснится что-то волшебное. Сладких снов.